Здравствуйте всем! У нас сегодня опять D13 Volvo с проблемой такой. После регулировки клапанов есть стук. И стук такой заметный. Прогревается, мотор не прогревается, все равно подстукивает. Человек пригнал нам, сказал, что попробуйте, посмотрите, в чем проблема. Проблему мы догадываемся в чем. Сейчас мы разберемся, снимем клапанную крышку, снимем рокерный вал и покажем, в чем проблема. В ходе разборки обнаружена еще одна неприятная картина. Вот это болезнь, в принципе, D13. Вот это клапанная крышка с двух частей. Обычно страдает вот эти вот два. Вот этот болт и вот этот. И с вот этой стороны два болта, потому что капает вот отсюда вода на клапанную крышку. Что-то так сделано, что она как-то все равно попадает между болтом и резинкой, затекает и сгнивает. Такого варианта у меня еще не было. Обычно вот этот болт или вот этот страдает. Но сейчас у нас вот этот болт. Он оборван и он закис. Мне придется попробовать вытащить. Если не получится, придется сломать этот кусок крышки. И у меня есть два варианта: новый или есть юзанный вариант поставить, потому что $400 стоит вместе вот это все. Но придется чуть-чуть выложиться хозяину. Сразу расскажу. Значит, мы снимаем вот эти прижимные пластины на engine brake все, потом откручиваем вот эти все болты, снимаем рокерный механизм, и там у нас будут толкатели, в которых, я думаю, что есть проблема. Я позже покажу, когда сниму. Вот момент, когда мы достаем то, что мы искали. Вот эти бочонки, которые вот остались. Раз, два, три. Они вот отсюда повыходили. В них будет и проблема. А вот нет, это еще не проблема. Это все надо будет сейчас попробовать, какие из них открутились. Значит, вот вся проблема. Значит, вот эту проблему уже кто-то пытался устранять. Видите, сваркой прикрепили, чтобы не откручивалось. Возможно, даже что-то дилерское, потому что вот здесь не откручивается уже. Но все остальные, то, о чем я и говорил, значит, смотрите, оно не должно так легко откручиваться. Это надо все раскрутить. Тут сложного ничего нету. Обычный клапан, можно сказать. Потом я вот это промазываю локтайтом синеньким. И вот эту часть, внутреннюю резьбовую. Этот шарик, пружинка, толкатель, все идет сюда. Но тут еще есть, не всегда, но бывает вот такое колечко внутри. Его надо не забывать снимать, когда мыть будете. Все это я мою, обезжириваю, собираю на локтайт и ложу на место. И тогда, когда регулируются клапана и engine brake, стука не должно быть никакого. И в третьем положении engine brake не будет дергаться и не будет никаких проблем. Итак, локтайт номер 248 я пользую. Это чисто английское, наверное, слово. Итак, берем этот бочоночек, толкатель engine brake, можно сказать так, или управление engine brake, клапан. Значит, бросаем туда шайбу. Может кто-то со мной не согласится. Я все скидываю уже в одну посуду, мою все и потом в разнобой все просто собираю в одно.
все одинаковое, знаю, что притерлось все на свое место в прежнем варианте. И может кто-то скажет, нет, надо только ставить на свое место. Но могу с вами не согласиться. Оно было откручено, оно работало неправильно. Поэтому при сборке моей оно будет работать по-другому все. И притираться будет по-другому. Но нам главное устранить вот этот зазор, который будет между этим толкателем и ниже кулачком, чтобы он не менялся. Чтобы, если мы клапана отрегулируем, чтобы все это было, как мы поставим, так и не уходили зазоры никуда. Значит, что я делаю? Беру этот локтайт и наношу вот так на резьбу. Причем наношу очень хорошо, чтобы там его было достаточно. Я видел, кто-то ставит на клей. Мне что-то клей не внушает доверия. А это как бы предназначено для резьбы. Я пробовал также жидкий, но жидкий вымывается. Так, вот это у нас готово. И мажем вторую часть. Тоже резьбу мажем. Вот так хорошо я смазываю эту всю резьбу. Прохожу. Я вам все показывать не буду, только один. Потому что работа такая не всегда любимая, наверное. Так, вот так. Одна готова. Значит, шайбу мы туда бросили. Дальше идет пружина с таким поршеньком. Заходит туда вниз. И сверху идет полушарик. Или уже та часть, которая у нас играет важную роль. Вот так она выглядит. Потом ложу сюда нашу, можно сказать, гайку. И вот так закручиваю. Можно через тряпку еще в тисках. Вот так я зажал и даю 100%, что если в следующий раз я это сниму, оно не будет откручено. Как еще узнать, открутились они у вас или нет? Я забыл, наверное, показать видео. Вот эта плоскость, она сидит чуть-чуточку ниже верхней. А здесь 4-5 толкателей уже выше были, они были отпущены. Вот так выглядит толкатель. Вот он там сидит, и я его вот так резиночкой держу, потом все ложу на место, и резинки просто обрываю, и все. Все, уже у нас начинается стадия сборки. Клапанную крышку, нижнюю часть не удалось спасти. Вот у нас закипевшая втулка с болтом. Получилось вытащить, но болт еще остался там. Я сломал. Это будет проще, чем испортить и прокладку, и все. Но человек попал на $400.